Здравствуйте, уважаемые стрельцы! Рада всех вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Я напоминаю, что расклад онлайн общего характера, у всех будет резонировать по-разному. Ну а также благодарю всех, кто подписан на канал, кто пишет свои комментарии, ставит лайки и оставляет добрые пожелания. Огромное спасибо! Буду использовать сегодня две колоды, основную и дополнительную. Сейчас я выкладываю расклад на дороге, на пороге, что стучит, кто или что гремит, дверь открывает, на порог ступает. Расклад готов. Давайте смотреть. Что произойдет в ближайшие 2-3 дня? Практически вот-вот свершится. Шестерка кубков. Смотрите, карта семьи, детей, у тех, у кого дети и внуки. Здесь и застолье, и тема развития воспитания, передача опыта. Не исключено, что кто-то встретится с человеком из прошлого, с кем вы уже когда-то где-то учились, может быть, работали или любили кого-то. Это карта ностальгии, воспоминаний. То есть вы уйдете в состояние какого-то детства, будете что-то вспоминать, может быть, листать альбомы, просматривать фотографии. Это и семейная какая-то идиллия, и семейные домашние хлопоты. То есть погружение вот такое. Может быть, кто-то на дому работает, или вы в отпуске. То есть здесь вот такое положение дела у вас идет абсолютно. У кого-то сад, огород. И также тема подарков. Ну, знаете, таких недорогих, как знак внимания. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. Девятка жезлов. То есть вы ограничите свои контакты, вы захотите восстановиться физически, морально, нравственно и будете наблюдать. Здесь настороженность, вы даже готовы прощать какие-то проступки близким ради сохранения семьи, хорошего взаимоотношения, да, чтобы была уютная атмосфера. Теперь мы посмотрим, что дверь открывает, что произойдет, практически уже свершится в течение ближайшей недели. Это рыцарь у нас монет, это хорошо, аккуратно проделанная работа. У кого-то поездки такого делового рабочего характера могут быть. Это и работа вахтового метода, и какие-то командировки. Либо вы кому-то окажете услуги и получите вознаграждение. Но в целом поэтапно вы будете добиваться своего через самостоятельность, индивидуальность. Не исключена помощь со стороны каких-то лиц в вашу сторону. Не отказывайтесь от помощи, но и в то же время не будьте чересчур открытым и доверчивым. Вот эта сдержанность, стабильность, ваше постоянство и серьезность на самом деле вам помогут. А для кого-то эта карта уже знак указания того, что вы хотите начать работать на себя, может быть, стать индивидуальным предпринимателем. И, может быть, кто-то из вас уже делает первые шаги в этом направлении. Давайте посмотрим, с кем и с чем у вас связан рыцарь пентаклей. Это восьмерка жезлов. Да, у вас будет очень много поездок. Вы попадете в водоворот событий, и нужно будет, успевать везде по работе. Да, и общаться, переписываться, созваниваться с кем-то, по какому-то маршруту действовать. Вы сможете легко, в общем-то, за счет своей легкости, мобильности принимать решения и легко адаптироваться к любой ситуации. У вас все получится. Если говорить про бизнес, свое дело, то здесь будут и прибыли, и обороты какие-то хорошего свойства. Но для этого нужно вести грамотно и правильно какие-то переговоры. Теперь мы посмотрим, что гремит совсем близко, уже через 2 недели произойдет. У нас здесь десятка кубков. Посмотрите, в общем-то, и здесь кубки, и здесь. И у вас возрастает, прогрессия идет. Это уже подготовка к торжеству, это исполнение заветных желаний, это карта семьи, у кого-то рождение ребенка, годовщина, свадьба, любой повод для того, чтобы объединиться, приход, приезд гостей, подготовка к какому-то мероприятию, исполнение ваших желаний, может быть, какие-то покупки в дом для себя, подарки. Очень счастливая такая карта благоденствия, гармонии с окружающими, когда счастье прямо изливается, знаете, через край.
и в отношениях все прекрасно, да, и, в общем-то, в работе хорошая атмосфера коллективная, какие-то награды, может быть, почет, уважение. Знаете, вот какая-то реализация в ваших планах, когда вы получаете труды и результаты. Даже вот обаяние, магнетизм, можно публично выступать. То есть некоторым эта карта показывает, что вы прекрасно выступите. И в вашу сторону будет такое внимание, что можно добиться популярности. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. Шестерка жезлов. Смотрите, как карты друг с другом у нас сообщаются, да, хотя из разных колод. Карта победителя и триумф. Ну, во-первых, это любовная победа для кого-то, если уже интимно говорить, да, это интимное удовлетворение, это признание любимого, а у кого-то почести какие-то в сфере работы, карьеры, доходы, получения гонораров, каких-то грамот, наград и прочего. То есть вы сможете гордиться сами собой. Здесь лидерские качества, вы можете вести за собой других, на кого-то влиять. Очень здорово. Давайте посмотрим, что стучит. То есть уже близко, и через месяц это произойдет. Карта влюбленный, старший аркан. Смотрите, действительно, любовь в вашу жизнь войдет, слушайте свое сердце. Хотя у кого-то это может и любовный треугольник быть, но это, знаете, тоже не всегда. Карта влюбленный – это вообще выбор. То есть где-то вы встанете в состояние тупика, распутья, будете выбирать между своими чувствами, предпочтениями и чувством долга. И вы будете колебаться. И, скорее всего, от вашего выбора будет дальнейшая ваша ситуация, зависеть, как она будет развиваться, или даже судьбы какой-то этап, да, вот принимайте верное решение, слушайте ваше сердце, да, и, в общем-то, выбирайте то, что ближе всего к вам. Давайте посмотрим, а с кем и с чем у вас связан этот выбор. С некой женщиной. Либо эта женщина, например, в молодую семью, могут родители вмешиваться, либо это любовный треугольник, действительно, посмотрите, мы сейчас видим 3 лица, так что здесь думайте и вы делаете выбор в пользу наилучшего, чтобы меньше было ущерба вам и другим. Давайте посмотрим на пороге, что будет скоро, буквально через 2 месяца, что у вас произойдет. Карты всегда показывают яркие события, и у нас здесь, посмотрите, у нас карта стагнации, замораживание ситуации, это паузы, это, знаете, тайм-аут некий, который вы возьмете. Это у кого-то усталость, плохое самочувствие, и нужно будет реабилитироваться, восстанавливаться. Либо по работе что-то пойдет медленными темпами, нет развития, нужно залечь на дно, да, вот дождаться лучших времен и потом действовать, накопив энергию. Либо в личных отношениях будет взята пауза для того, чтобы все раздумать, поразмышлять глубоко. У кого-то будут, может быть, духовные какие-то практики, да, либо у вас будет ситуация такая, что вы будете анализировать, что произошло, что есть, и примерно предварительно будете думать о будущем. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано такое состояние в большей степени. С некой женщиной. Здесь вмешательство может быть, да, либо в вашем окружении некая женщина, которая потребует от вас внимания и заботы. Ну а также у кого-то может быть период ограничения контактов, например, вы нуждаетесь в отдыхе или вы уйдете в отпуск и захотите наконец-то уже отдохнуть от всех и от всего. Давайте посмотрим, что у вас на дороге через 3 месяца, то есть ваше будущее. У нас здесь двоечка кубков, смотрите, во-первых, это примирение у кого-то, если у вас, смотрите, было расстояние, пауза какая-то, потому что любовная тема здесь так или иначе как-то продолжается у нас, да, это примирение, либо у кого-то начинаются новые отношения, да, новый тандем, плодотворный союз. Не исключено, что карта может показывать у кого-то подписание нового договора контракта, если речь идет о сотрудничестве, там, где вы объедините свои усилия, свои капиталы ради дальнейших каких-то плодотворных результатов. Давайте посмотрим, с кем и с чем в большей степени это связано, вот этот тандем. 10 мечей. С тем, что вы где-то что-то завершили и начнете новое. У кого-то новая работа,
действительно, там, где вы были уволены, да, может быть банкротство или еще что-то произошло, но вот этот кризис, он завершается, и будет новое начало. Либо вы утратили какие-то отношения и начали с кем-то, ну, действительно, новый союз. Пришло время посмотреть для вас совет на ваше будущее. Что вам делать сегодня? У нас здесь старший аркан Иерофант. Для меня это карта Бога, то есть сам Бог, можно так сказать, пожаловал вот через эту карту, потому что Иерофант, он является проводником высших сил, он соединяет и небо, и землю. И ваша задача опираться на самые важные базовые основы. Это семья, это знание, это ваша вера, общественный порядок, вот этот физический наш мир. И вам нужно сдать все-таки перед самим собой и перед судьбой какой-то жизненно важный экзамен. Что вам нужно сделать для этого? Вам нужно, конечно, провести ревизию, переоценку какую-то. Да, нужно изменить, может быть, что-то в своем характере, в поведении, а также посмотреть, нет ли в окружении людей, которые тянут вас назад. Вот избавляйтесь от всего этого, как бы вам сложно и туго не было, не бойтесь каких-то препятствий, не прячьтесь от них, не опускайте рук, действуйте, потому что все вот эти какие-то трудности, они позволят вам быть сильнее, вы сможете выковать себя и, кроме этого, избавиться от какого-то балласта и сможете выйти на верный путь. Ну, вот такой совет для вас, дорогие мои. Пишите, пожалуйста, как для вас резонирует этот расклад. Я желаю всего лучшего. До новой встречи.